Здравствуйте, дорогие ребята! Хочу почитать вам стихи из своей книги «Добрый дождь». Добрый дождь стучит в калитку. Заберите в дом улитку. У нее промокли рожки. Ей так страшно на дорожке. Я на улицу бегу, всем улиткам помогу. Лютик. Посреди широкой улицы Лютик солнышком любуется. Интересное ты солнышко, мы, наверное, родня. Ты красивая и желтая, и похожа на меня. Улыбчивый ослик. Под окном пасется ослик, щиплет сочную траву. Он ко мне приехал в гости, ослик знал, где я живу. Он не дремлет ни минутки, улыбаясь детворе, ослик мой вторые сутки обитает во дворе. Он и раньше улыбался, и в гостях 100 раз бывал. Я его 100 раз мелками на асфальте рисовал. Стрекоза. На меня во все глаза смотрит, смотрит стрекоза. Ты не бойся, я хороший, а зовут меня Алешей.